Всем привет, друзья! С вами как Садовец. Сегодня я Сори, ребят, что-то с голосом. Мы поговорим про мотивацию. Во-первых, вы форманете дофига. Хорошо, ребят, погнали дальше. Значит, с другой стороны, так вот, какие цели ставить себе? Хорошая вообще тема — вступить в отряд СС, дабы поразвлекаться, получить удовольствие от процесса. Потерял мысль. Потерял мысль. Так вот. Поэтому хорошая вообще тема нас... пробазарил. Су-100Y требует аккуратной игры и стрельбы в нужный момент. Если вы его упустили, на этом как бы все заканчивается. Задумался немножко. Мысль на мысль дает очень хороший результат. Пишите. Рад, что мы есть друг у друга. Всем хорошего дня. Всем пока.